Битва за землю. Жители ПГТ Камышеваха возмущены. Участок земли в самом центре поселка отдали одной из семей, потерявших близкого в зоне АТО. Люди говорят, память погибшего уважают, но земля принадлежала громаде и являлась лугом. Теперь лишились пастбища для своих животных, а безопасность территории под угрозой. Подробности конфликта далее. Участок лугопарковой зоны в центре Камышевахи, вокруг которой зашел спор, как выяснилось, по документам оказался за пределами населенного пункта. На населенный пункт Камышеваха был разработан в 1991 году генеральный план, который, действие которого было вызначено до 2015 года. Это земельная делянка, которая на сегодняшний день муссируется, она находится в межах населенного пункта. В 1991 году генеральный план был затвержен. В 1993 году, когда встанавливали межи, порядке организация не врахувала материалы генерального плана и получается у нас земельная делянка вылетела за межи генерального плана словам местных жителей, все это время они пользовались землей как пастбищем для своих домашних животных. Но на днях увидели, что на этом участке работает трактор, который готовит землю к посевным работам. Люди обратились в местные органы власти и узнали, что землей теперь владеет некая семья Ревудских, член которой погиб в зоне АТО. Ревудские проживают в Запорожье. А брат погибшего, Андрей Ревудский, возглавляет областной департамент агропромышленного развития. Люди говорят, уважают подвиг всех наших героев, но землю выделили семье не незаконно і завіряють, всхівати этот участок не можна. В межах селищного селища от річки должно бути 50 метрів. За межами, як вони пишуть, 100 метрів. Тут 27 шагів. Я сам лично провіряв. Мало того, цільове призначення землі, якщо воно написано Луги, то воно остаются лугами. Її міняти не можна по закону України. Це второй вопрос. І третій питання. Якщо це луги, Его нельзя отдавать в частную собственность, можно отдать в аренду на выпаса худобы або сенокосов. Как выяснилось, местное руководство не давало согласия на выделение земли. Более того, говорят, что даже запрещали это. Но наперекор их решению пошел госгеокадастр. Это нонсенс, что мы отказали, а все равно держи кадастер. Прийняв рішення, не враховуючи нашу думку. Ми не знали взагалі, що її виділили. Це ми узнали, коли вже трактор приїхав, і люди до мене, ну, прийшов актив села і сказали, зачем ви віддали землю, яку не можна віддавати. Ну, я, на що я людям на сесії об'яснював, що ну, ми не давали розрішення на, на, ну, на ці роботи. Ми приклоняємось перед цією родиною. Ми їм допоможемо взяти землю в другому місці, але ж не треба брати земельну ділянку посеред села, де можуть так само наші люди. ту самую худобу выпасать и все остальное делать. Выпас скота на этом участке практически спасение для большинства местных жителей. Так люди зарабатывают на жизнь. Я работаю в областной больнице психиатрической. Я уже на пенсии. Пенсия маленькая. Я не смогу долго работать, а завела себе корову. Вот. И здесь выпасаю. А если эту землю заберут, просто-напросто я не могу ее выпасать. Мне придется ее просто сдать. А на пенсію я не проживу. У нас тут городи, ми цим кормимося. Я пенсіонер, я один. Можна я при, при теперішніх умовах вижити. Не вже немає у людей, тих, хто претендує сюди, десь більше можливостей взяти землю, ніж останні ці клочки наші, де ми обробляємо його. Піднімемо весь народ наш, у кого хто заінтересований у тутовочки, і будемо стіною відстаювати свої права, свою землю. Андрей Ревудский, чья семья теперь владеет участком земли, не понимает, почему людей так возмущает данная ситуация. У меня погиб брат. Родители обратились, получили земельный участок. Если это кому-то не нравится, то есть суд, пусть разбирается. Я не хочу в этом участвовать и разбираться, кто-то, когда-то там неправильно выделил или отказался. С 92 -го года эта земля никому не была нужна. А вы тоже претендуете на тот участок? Я ничего не претендую. Мои родители получили его от государства, как родители погибшего в АТО сына. Тем временем местные депутаты и руководство района и поселка говорят, намерены обращаться в суд, чтобы признать это выделение земли незаконным и вернуть участок в пользование громады. Считают, выделение земли воинам АТО и семьям погибших должно происходить цивилизованно и в порядке предусмотренным законом.